Александрович, я знаю, что ситуация в целом стабильная, промышленное производство растет, есть и другие явно положительные тенденции. Давайте во всем по порядку. Я знаю, что у вас есть свой план нашей сегодняшней встречи. Прошу вас. Уважаемый Владимир Владимирович, спасибо за возможность рассказать о том, как живет Удмуртия, оборонный щит нашей страны. Позвольте начать с специальной военной операции. Для меня, как для главы республики, для команды Удмуртии, забота о наших бойцах, членах их семей, наверное, одна из главных сейчас задач. Я регулярно встречаюсь с родными и близкими, и вот на одной из встреч пообещал лично съездить на передовую, место дислокации нашего мобилизованного полка. Съездил, убедился в том, что они расположились и хорошие у них условия ведения службы. Пообщался с ребятами, побывал в окопах, в блиндажах. Очень приятно было услышать от командования группировки о высоком уровне организации и подготовки наших бойцов. Отдельно хотел бы сказать спасибо Министерству обороны за организацию телемоста. Это такое очень серьезное подспорье для наших ребят, несмотря на всю сложность в организации. Вот, тем не менее, мы смогли это сделать, и, пользуясь возможностью, хочу процитировать слова одного из наших военнослужащих, который там, вот, на телемосте, обращался к своей семье. Он сказал: «Я здесь по своей воле. Вы знаете, я не мог поступить по-другому. Слова честь и совесть не пустые для меня». Вот такой настрой у наших ребят. Обеспечение на высоком, на достаточном уровне, график отпусков, то, на что вы обращали внимание, выдерживается, поэтому сейчас, в принципе, все нормально. Также хотел бы отметить, что в соответствии с вашим указом о создании государственного фонда поддержки участников СВО, защитники Отечества, мы провели заседание созданной межведомственной комиссии, детально обсудили все направления работы, в частности, очень внимательно, при отборе социальных координаторов. Ну и, конечно же, отдельное внимание сейчас уделяем работе по медицинскому обслуживанию и реабилитации. Вот мы сейчас с Минздравом России прорабатываем вопросы по улучшению материально-технической базы нашего госпиталя ветеранов войн. У нас надо, конечно, наращивать мощности, пока не готов сказать об итогах, но потом представим в правительстве и надеемся на поддержку. Также у нас активно идет работа по набору вооруженной силы Российской Федерации по контракту. Эту работу координирует полномочный представитель, ваш Приволжском федеральном округе Юрий Анатольевич Комаров. Нас слышат, наши пожелания учитываются, и диалог у нас налажен нормально. Теперь, если позволите, перейду к основным показателям нашей работы. И хотел бы начать с текущих проблем, потому что нужно об этом публично, открыто говорить. Ну, первое. Здравоохранение. У нас по-прежнему остается напряженность в вопросе укомплектованности специалистами наших больниц. Несмотря на то, что мы высокое занимаем в общефедеральном месте рейтинга, 26-е, в ПФО 3-е по укомплектованности, тем не менее, мы считаем, что если даже одно обращение жителя есть о том, что он в разумные сроки не может записаться к врачу, это говорит о том, что мы здесь не дорабатываем. У нас есть четкий план. За последние 2 года у нас впервые за долгое время положительный баланс. В отрасль пришло больше специалистов, чем ушло. Ну, еще раз повторюсь, проблема такая сейчас существует. Второе – дороги. Несмотря на возможности, которые нам дает национальный проект безопасной и качественной дороги, мы стали больше строить, больше реконструировать, ремонтировать. Тем не менее, к сожалению, хромает качество. Стараемся исправить ситуацию, в частности, активно привлекаем общественные организации, Общероссийский народный фронт и специализирующиеся на теме дорог организации активных граждан, привлекаем их для контроля при сдаче приемки непосредственно объектов. Хорошие дают такие результаты, в тонусе наши подрядчики. Работаем над этим. Ну и третье, Владимир Владимирович, это бюджетная обеспеченность и уровень государственного долга. Если позволите, сегодня отдельно хотел бы об этом поговорить, потому что очевидно, что при росте отчислений в федеральный бюджет у нас, особенно с 2020 года, республика в дефиците находится. Детские сады еще не забудьте.
Совершенно с вами согласен, но я считаю, что мы за пятилетку сделали просто огромный рывок. Мы 54 детских сада построили. Здорово, но пока проблема не решена. Проблема есть, очередность есть, как и по школам, и это мы тоже видим. Нас поддерживает правительство в этом вопросе. Я думаю, что сохраним такие же темпы строительства. Ну, обязательно нужно сохранить. Я почему на это обратил внимание? Потому что, к сожалению, за предыдущие годы строительство тоже немножко присело. Хорошо, я вас услышал. Да. Будем стремиться исправить ситуацию. За счет того, что есть же ресурсы и по дошкольным учреждениям, на стройку в целом, у нас же раскручена стройка очень хорошо. Согласен с вами. По стройке еще скажу. Да. А средства на социальные объекты тоже есть. Ну, у нас хороший темп, я потом об этом доложу. Хорошо. Об основных показателях теперь. Да, 2022 год. ВРП 910 миллиардов, рост, динамика за 5 лет плюс 340. Хорошая динамика, считаем. Инвестиции в основной капитал 137 миллиардов. Ну, честно сказать, не выдающийся результат. Знаем и понимаем, что можем больше и лучше, но тем не менее динамика тоже есть. Нет, инвестиции хорошие. Плюс, мы как-то более амбициозные ставили себе цели, честно говоря, и считаем, что и ковид, и другие обстоятельства не могут помешать этому развитию. Да, тем не менее, динамика положительная есть, плюс 54 миллиарда. Да, 54 миллиарда. Да. Неплохо. Дальше, очень важный показатель. Средняя заработная плата приближается к 45 тысячам рублей по региону. Ну и что очень важно, безработица, один из самых низких сейчас показателей, Это здорово. 3-4%. Это хорошо. Национальный проект «Жилье и городская среда». Стройка по-прежнему один из драйверов экономики. Здесь у нас тоже очень хорошие показатели. Одно из ключевых направлений – это ввод жилья. И здесь у нас хорошие результаты. Вы видите, мы по 2022 году 1 176 000 квадратных метров. И это больше на 39%, чем за предыдущее время. Хотел бы вас поблагодарить. Я к вам обращался. По очень важным двум объектам вы поддержали. И, соответственно, Хуснуллин Марат Шакирьянович нас впоследствии на правкомиссии поддержал. Это для Ижевска ключевые объекты. ГКНС номер 3 и 26-й коллектор. Крайне важные объекты, которые дают возможность нам градостроительный потенциал увеличить на 2 миллиона квадратных метров жилья. Ну и помимо этого повысить качество питьевой воды и так далее. Поэтому спасибо вам огромное. Не могу не сказать про аэропорт. Удмуртия меняется, и, конечно, мы... Полосу. Полосу нет, полоса государства нас сдвинули вправо, но вот мы аэропортовый комплекс, кстати, который выбирали сами жители, я имею в виду архитектурную концепцию. Красиво. У нас хороший, как вы видите, пассажиропоток, очень хороший. Мы сохранили свою компанию. Рост постоянно. Смотрите, в 2020 году только был спад такой приличный, а потом сразу мощный рост. Ну, я вам скажу, что все программы правительства, в том числе там туристический кэшбэк, все это работает. Люди стали больше. У нас не только Москва, Ижевск или Москва, Ижевск, Сочи. Екатеринбург у нас летает, Новосибирск летает. Поэтому мы развиваем это направление, безусловно. Хотел бы сразу просьбу, если позволите, мы практически все объекты выполняем вовремя и очень редко возвращаем деньги в федеральный бюджет, но вот объект очень важный, туберкулезная больница. Здесь разные обстоятельства, и проектно-сметную документацию пришлось актуализировать, и подрядчики нас подвели, мы расторгались с ними. 67% готовность, я потом после письмо вам передам, я очень прошу поддержать на 23-24 год, чтобы завершить этот важный объект для нас очень. Мы очень активно участвуем в проектах, которые инициировала партия «Единая Россия», вы поддержали, в частности, Газификация. капитальный ремонт школ и догазификация. Да, это такие проекты, которые наиболее ярко откликнулись у людей. В 9 школ мы в 2022 году отремонтировали, на ближайшие 2 года еще 25 школ. Очень хорошо. Очень хорошо. Да, спасибо.